Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый град, как березвяся, играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит, повисли первые дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не мокнет птичка, и гам лесной, и шумно горный. Все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная геба, кормясь и весело орла, грома кипящий кубок с неба, смеясь на землю пролила. Опять гроза в начале мая. В средневековье месяц май. Но грозы с нынешними схожи. И люди прячутся в дома, в испуге вспомнив имя Божье. Они в своих седых веках. Мы в самом свежем исчислении. У них пока, у нас пока. Прощание, час и час прощения не совместятся. Навсегда, когда утратится здоровье, мы исчезаем, а вода струит дождем средневековья. Суровы средние века. Опять слуга вращает вертел, кабани режутся в бока, стекает жир на пальцы. Ветер уносит конницу вперед, швырнув на конницу другую, стрела извительно поет, на чью-то гибель претендуя. Потом носили девицы разграбление замков, слезы и помутнение трезвых лиц с искоренением угрозы. И вновь течет на пальцы жир, не устает вращаться вертел, и неспокойный хрупкий мир в себя вмещает туша вепря. И закаляется Булат, ему по нраву женщин слезы, и сутки вепрями летят, но далеко до паровоза и до космических высот. Умы Европы полнят бредни, ликует суетный народ, когда в кострах сгорают ведьмы. Когда-нибудь одна из них войдет в историю нежданно. Стани, голубушка, стани, так обретают святость Жанна. Суровы средние века, но век 20-й, 21-м перечеркнулся. Далека дорога в прошлое, консервы из банки вилкой подцепив, несешь ко рту, и жир на пальце течет, и звеньями цепи кольцо к кольцу. Бредут скитальцы, а мимо танками плывет несчастливая армада, поверив, что найдется брод среди огня, и выжить надо в Ираке, в Сомали, в Чечне, не затерявшись серой пылью на искореженной броне. Убили, да еще забыли, под грузом суетных долгов, под звон оплавленных осколков. Ночь сократит число шагов, уснет футболка и бейсболка, экран погасит монитор, пора заняться бы любовью, но в зеркалах холодный взор, напомнив о средневековье, заставит зубы захрустеть, когда снимать начнешь протезы, перехитрив старуху смерть, всю облаченную в железо. Господь терпел и нам велел. Вот мы и держимся, и терпим, а за окошком беспредел средневековый воет вепрем. Горят костры, паленый дух несется с копотью щетины.
перетерпеть свою нужду сумеешь, но потом мужчину в себе признаешь ли в зари лучах с фонтанами полюций. Гори, земля моя, гори! Для осуждения найдутся слова и пальцы указать на ведьму, чтобы не иная! И снова дождь. Опять гроза! Люблю грозу в начале мая.